Сегодня мы будем играть в Brookhaven с моей подругой. Так, заходим. Так, загружается. Так, все. Так, все, зашли. Все, зашли. Так, а теперь ее надо найти по чату. Так, надо проверить, она тут? Так, да, тут. Все, я на том сервере. Так, Соня. Вот она, Камина ее зовут. Вот она. Она спрашивает, как дела. Нормально. Пон. Она написала. Куда? Что куда? Она меня хотела прокануть и стать английской как. Но у нее не получилось. Я больше знаю английский. Ну, конечно, через переводчик. Я говорю с ней по-английскому. Как вы видите, у нее имя английское. Так. Мне надо заспавнить коня, потому что я без коня. Это вообще не. Его зовут Декстер. Так, Декстер. Я выбирала имя для жеребенка. И вот мне Оспит украла мою. Украла. Украла имя. Раньше у меня было имя. У меня Оспит. А теперь у нее. Ее коня звали Снежинка. А моего звали раньше Оспит, потом я Оствинд назвала. Потом она у меня украла имя. Нечестно. Зачем имя украдывать? Вот зачем? На телефон. Надо вот так писать, чтобы все появилось. Вот. Вот. И вот. Тут у нас очень сложно писать. А выкладывать не будешь? Буду, написала. Тупо.
YouTube. YouTube. Все написала наконец. Или сложно. Ага. Понятно говорит. Вы, наверное, еще не видели. У меня другие подруги были, а это нет. Так. Минуточку. Смотрите. Меня взяли хаус и выгнали. Зомби на нем говорит. Угу. Забью ее. И, короче, упала с лошади и сломала ногу. Что мне делать? Что? Что мне делать? Скажите. Я сейчас пойду в больницу как-нибудь и ногу починю. Если вам это видео понравилось, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. И всем пока-пока.